Шкода Rapid. В верхней части постоянно вот стуки. Раздражающие очень сильно. Вот. Это ручка стучит, ребята, это точно ручка. Устранять стук на ручке будем с помощью вот таких вот войлочных самоклеящих подкладок. Они в мебели используются, во всех хозяйственных магазинах продается, чтобы мебель пол не царапала. У нее обратная сторона клеящаяся с клеем. Вот здесь на ручке даже видно, вот как пластик поврежден, вот она постукивает. Вот будем вот на эти заглушечки сейчас квадратики вырезать и приклеивать. И потом проверим результат. Так, квадратики приклеил, вырезал небольшие по размеру, примерно 12 на 12 миллиметров размер. Все, и сейчас поедем, будем слушать, будет стук или нет. Ручка немножко, правда, теперь не доходит до нужного положения. Но будем надеяться, что стучать не будет больше. Итак, едем по кочкам. Как бы получается все, стуков нет, все вылечилось. Возможно, как вариант использовать, может быть, какой-то уплотнитель. Вот, тоже, чтобы он гасил вибрацию эту. Вот, для окон там может быть какой-то. Ну, самое главное, что никаких стуков нет. То есть мы вылечили эту проблему.